Всем привет! И я хочу для вас снять влог. И этот влог будет сниматься на протяжении 3 дней. На этих выходных я поеду со своими родственниками в Карелию. И я уже собрала вещи. В рюкзак они поместились. А завтра, наверное, буду снимать, как я поеду, и попробую это все смонтажировать. Так что пожелайте мне удачи и поехали!